Первая половина 2022 года была наполнена долгожданными релизами и фильмами, которые когда-то были отложены из-за пандемии. В списке на данный момент самых популярных фильмов года есть и давно ожидаемые сиквелы и громкие новинки, но как минимум половина этого рейтинга состоит именно из премьер. От фильмов MCU до нестандартных хорроров A24, 2022 год знаменует собой возвращение фильмов в кинотеатры, обеспечивая одно из самых насыщенных расписаний выхода за последние годы. Здравствуйте, вы на канале Shadow Tavern, и сегодня у меня для вас 10 самых популярных новых фильмов, которые в этом году вышли в кинотеатрах. И пока мы не начали, буду очень рад, если вы подпишетесь на канал и поставите лайк. Вам не сложно, мне приятно, каналу это очень помогает в продвижении. Располагайтесь поудобнее, запасайтесь вкусняшками и чаем, и приятного просмотра. Uncharted. Основанный на популярной франшизе приключенческих видеоигр, фильм Uncharted имел все необходимое для того, чтобы стать отличным боевиком, а громкие имена Тома Холланда и Марка Уолберга способствовали высокому ажиотажу. Хотя фильм имел большой кассовый успех, многие фанаты сходятся во мнении, что он скатился в клише стандартного боевика, не создавая практически никакого напряжения, несмотря на великолепные визуальные эффекты и исполнение. Критики также были суровы, но в целом для зрителей он оказался достаточно интересным. Хотя фильм бесконечно далек от звания шедевра, это все еще веселая, динамичная история о поисках сокровищ и древних артефактах. Крик. Похоже, что фильмы этой серии будут выходить вечно. К счастью, последняя часть оказалась не менее увлекательной, чем 4 предыдущих. Теперь это прямой сиквел. В то время как герои оригинального Крика уже где-то затерялись в сюжете, новые персонажи интересны и достаточно проработаны. Естественно, для слэшера. Но и знакомых героев мы тоже увидим. Всегда приятно посмотреть на Сидни Прескотт на экране. Это первый фильм франшизы, снятый не Уэсом Крейвеном, но тем не менее Крик остается верным своей формуле, используя преимущества мета-подхода и увлекательные способы соединить хорошо знакомые приемы жанра с новыми современными технологиями. Свежатинка. Фильм играет со своими зрителями так же, как и с персонажами. Он открывается 40-минутным вступлением, а затем превращается в нечто совершенно иное. Главная героиня – молодая женщина, разочарованная тем, что прокручивает приложения для знакомств и в итоге находит лишь одинаково утомительные и разочаровывающие свидания. После встречи с очаровательным мужчиной в продуктовом магазине она надеется начать с ним все с чистого листа, но обнаруживает, что он обладает весьма необычными аппетитами. Это ужасно смешной фильм, который заставит зрителей чувствовать себя виноватыми за свой смех. С хаотичным монтажом и быстрыми сценами он перерастает в нечто очаровательно злобное, сумев похвастаться одним из самых привлекательных хоррор-антагонистов за последние несколько лет. X. До выхода этого фильма предполагалось, что это будет очередной артхаус вступления A24 в жанр гендерного хоррора, но он удивил всех, представив откровенный слэшер. От других подобных фильмов его отличает то, как Ти Уэст использует типичные шаблоны и преподносит их как дань уважения классическим низкобюджетным лентам, таким как «Техасская резня бензопилой» или «У холмов есть глаза». В конечном счете X — это довольно самобытный фильм с большим количеством ужасных смертей, но при этом тщательно проработанный, чтобы наделить персонажей индивидуальностью. Монтаж и визуальные эффекты, включая грим, превращают слэшер в нечто ужасающе уникальное, что оправдывает то, почему X – самый популярный фильм ужасов года на сегодняшний день. Top Gun Maverick уверенно держится на верхушке рейтинга самых популярных фильмов 2022 года, попутно ставя рекорды по кассовым сборам. Первый фильм года, который превысил $1 миллиард по всему миру, является сиквелом вышедшего 36 лет назад оригинального Top Gun, в котором были улучшены технические аспекты за счет более чистых и напряженных боевых сцен. Плюс он был разработан специально для формата IMAX. Уверен, что про этот фильм еще не раз вспомнят в новостях и номинациях на престижные премии. Он блестяще вызывает ностальгию по 80-м годам, не игнорируя технологический прогресс и угрозу автоматизации военной техники. Единодушно оцененный как критиками, так и зрителями, он уже стал современной классикой, не побоявшейся отдать дань уважения своим корням. Северянин. Несмотря на разочаровывающие показатели фильма в прокате, практически все, кто его посмотрел, оценили смелый выбор Роберта Эггерса рассказать столь знакомую историю с использованием собственных творческих решений и психоделических визуальных эффектов. Фильм рассказывает о воине-викинге Амлете через 20 лет после того, как его отец был предан и хладнокровно убит. В эпическом пророческом путешествии он отправляется в Исландию, чтобы воплотить в жизнь безжалостный план мести. Используя богатые элементы из норвежской мифологии и достаточно правдоподобные в историческом плане, «Северянин» пусть и не так, как ожидалось, насыщен действием, но все же показывает жестокую, грубую историю мести, пронизанную фантастической атмосферой.
«Я краснею». Не оправдавшие ожиданий кассовые сборы Lightyear показывают, что, возможно, Disney стоило делать ставку на другой фильм и все же выпустить «Я краснею» в кинотеатрах. Анимационный фильм рассказывает о 13-летнем подростке, переживающем трудности взросления, с одной странной особенностью. Когда девушка слишком волнуется, она превращается в гигантскую красную панду. Диснеевская трактовка подростковых переживаний деликатна и чувствительна, а фантастическая сторона происходящего гораздо более обоснована реальностью, чем в предыдущих фильмах Pixar, что делает мультфильм отличной историей взросления, которая найдет отклик как у младшей, так и у старшей аудитории, и все это в стильной анимационной обработке. Доктор Стрэндж в мультивселенной безумия. Во многом мультивселенная безумия вызвала противоречия в MCU, но, как и любой другой фильм Marvel, она привела в кинотеатры множество людей. С помощью как новых, так и знакомых персонажей Доктор Стрэндж пересекает поразительные и опасные альтернативные реальности мультивселенной, пытаясь остановить могущественного противника. Несомненно, фильм снят одним из самых талантливых режиссеров, когда-либо работавших с MCU, Сэмом Рэйми, но его творческий гений, очевидно, вступил в противоречие с формулой Дисней и возрастными ограничениями, что объясняет, насколько беспорядочным может иногда казаться этот фильм, оставаясь на грани ужаса, но никогда не уходя от легкомысленного, комедийно-фантастического стиля Marvel. И бесконечно жаль, что мы не увидим того фильма, который он бы хотел и мог воплотить на экране. Даешь Рэйми Кат. Все, везде и сразу. На фоне стольких долгожданных релизов первой половины 2022 года фильм «Все, везде и сразу» стал неожиданностью, а похвалы вокруг него были настолько единодушно энергичными, что, по слухам, лента может стать главным претендентом на премию «Оскар». Мишель Ео, легендарная актриса боевиков, играет стареющую китайскую мигрантку, которая оказывается втянутой в невероятное приключение в различных вселенных. И в этом приключении она сможет спасти свою семью, лишь соединившись с теми жизнями, которые она могла бы прожить в других измерениях. Фильм быстро стал самым кассовым для кинокомпании A24 и вошел в десятку лучших фильмов всех времен по версии Letterboxd. Благодаря изобретательным визуальным эффектам, созданным при очень ограниченном бюджете, фильму «Все и сразу» удается создать полное хаотического экшена и комедии приключения, а также эмоциональную историю о семье, воспитании и старении. Бэтмен. В по ощущениям столь далеком 2009 году Роберт Паттинсон был объявлен на роль нового Бэтмена, и после многочисленных переносов из-за пандемии фильм «Бэтмен» наконец-то вышел на экраны в марте этого года. Фильм рассказывает о том, как Бэтмен на втором году своей борьбы с преступностью раскрывает опасный коррупционный заговор в Готэме, связанный с его собственной семьей и таинственным серийным убийцей по прозвищу Ридлер. Уклоняясь от истории происхождения и предпочитая просто следовать за Брюсом Уэйном, уже знакомым с опасностями, которые переполняют Готэм, фильм использует свой 3-часовой хронометраж, чтобы мастерски проработать культовых персонажей уникальным способом и представить правильный нуарный Готэм. На самом деле город ощущается почти как персонаж фильма. Благодаря своему захватывающему детективному триллеру Мэтт Ривз покорил поклонников кинокомиксов, которые с таким нетерпением ждали новой версии культового героя. На этом у меня сегодня все, спасибо за просмотр. Если видео вам понравилось, то не стесняйтесь делиться ссылкой на него со своими друзьями, подписываться на канал и жать на кнопки под плеером. И до встречи в следующем выпуске. Пока!